Заводим. Такой звук создается при открученном болте шкива генератора, задающим шкиве. Вот. Посадочное место. У вас такой шкив дома, не? Не. Так, вот это вот не дает ему прожиматься. Вот этот наклеп, вот он. Мы хоть его сейчас, ну, может, затянем. Вообще вот смещение тут, видите, какое. Вот, и может лампочка загораться. На зуб чуть будет смещение. Так. Ну все. А выдувай все, Серега. Так, там внизу вот надо чуть-чуть тряпочкой. Все? А тут не видно будет. Затянули и болтается. Да. Секунду. Как снять? Ну, теперь совсем другой звук. Вот затянули.